Добрый вечер. В эфире информационный выпуск Амшевшара. Коротко о темах в сегодняшнем выпуске. Утверждены целевые ведомственные программы Министерства экономики и здравоохранения на 2024 год. В связи с предстоящими выборами президента Российской Федерации в ВАГУ прошел круглый стол с участием студентов. Научно-исследовательскому институту сельского хозяйства Академии наук Абхазии в этом году исполняется 30 лет. Утверждены целевые ведомственные программы Министерства экономики и здравоохранения на 2024 год. Под председательством премьер-министра Александра Анква прошло заседание Кабинета министров. Всего было рассмотрено более 15 вопросов повестки дня. Подробности в репортаже Лауры Капш. В начале заседания Кабинет министров Абхазии перераспределил остатки средств республиканского бюджета на 1 января 2024 года. На 1 января 2024 года остатки средств республиканского бюджета фиксировались в объеме 623,7 миллиона рублей, из которых всего лишь 97 миллионов рублей являлись собственными средствами. И весь остальной остаток имел целевое значение, соответственно, и распределяется по этому направлению. Далее Владимир Делба представил членам правительства проект постановления об установлении правил казначейского сопровождения при использовании средств бюджета. Стоит отметить, что на казначейское обслуживание с 2016 года переведена вся бюджетная система, включая местные и республиканские бюджеты, а также бюджеты государственных внебюджетных фондов. Члены правительства внесли изменения в положение о Министерстве финансов. До того, как будет принят закон о государственной службе, вводится временный порядок распределения средств на фонд оплаты труда. Мы наблюдаем за последние годы о несбалансированности стимулирования работников. Дело в том, что отдельные решения в стране действуют, которые позволяют при неравных условиях, в том числе стажа работы, получать заработную плату работникам. К примеру, могу привести следующую информацию. Работник, проработавший условно в налоговых органах, перейдя на работу в Министерство финансов, в налоговых органах со стажем работы 3 года, перейдя в Министерство финансов, получает в 3 раза больше в соответствии с законодательством, имея классный в соответствии с законодательством страны, чем работник, который трудится в министерстве 30 и более лет. Такая несправедливость, и в принципе несбалансированность этой системы не дает возможность нам привлекать новых работников. Соответственно, мы наблюдаем значительный отток кадрового потенциала нашего. Правительство утвердило ведомственную краткосрочную целевую программу Минэкономики «Поддержка малого и среднего предпринимательства» на 2024 год. Программой предусмотрены ассигнования на 100 миллионов рублей. Государственная поддержка направляется на такие отрасли, как туризм, легкая пищевая промышленность, ремесленничество и народный промысел, общественное питание. Кабмин также принял постановление о государственном регулировании цен на алкогольную продукцию с содержанием этилового спирта от 10% объема и выше, поставляемую на экспорт. Для производителей, которые экспортируют менее 3 миллионов бутылок в год, будет применяться норма рентабельности 20%. Для тех, кто экспортирует больше, 25%. В 2023 году было принято изменение в законодательство, связанное с акцизами, и виноматериал, который ввозится для производства вина, соответственно, попадает под категорию налогообложения. В рамках проведенных консультаций с представителями производителей, такие консультации были проведены в Министерстве экономики с привлечением производителей вина, которые непосредственно экспортируют продукцию в Российскую Федерацию. И по результатам этих встреч была достигнута договоренность и согласие о том, что необходимо
использовать данную норму законодательства и непосредственно на алкогольную продукцию, которая экспортируется, использовать нормы госрегулирования. В данном случае мы не определяем предельный нижний уровень цены, мы только применяем норму рентабельности. Затем Кабинет министров утвердил ведомственные целевые программы Минздрава на 2024 год. На лечение граждан за пределами и на территории Республики Абхазия из средств республиканского бюджета выделяется 150 миллионов рублей, в том числе на процедуру экстракорпорального оплодотворения пациентов, нуждающихся в данной медицинской помощи. На приобретение лекарственных препаратов и медицинских изделий для обеспечения государственных медицинских учреждений в этом году будет направлено 190 миллионов рублей. На развитие и совершенствование организации заместительной почечной терапии будет направлено 50 миллионов рублей. В рамках целевой программы помощь получат до 80 человек с почечной недостаточностью. За счет средств Фонда обязательного медицинского страхования в 2024 году будут финансироваться две программы. Это обеспечение лекарственными средствами и медицинскими изделиями беременных, рожениц и родильниц 11 миллионов 530 тысяч рублей. Оказание химиотерапевтической помощи 56 миллионов 700 тысяч рублей. Целью ведомственной программы на 2024 год является излечение, улучшение и поддержание качества жизни больных с злокачественными новообразованиями путем повышения доступности химиотерапевтической помощи, а также современное обеспечение больных химиопрепаратами первой, второй и частично третьей линии. Химиотерапия злокачественных новообразований – один из современных высокотехнологичных методов лечения различных видов злокачественных новообразований с помощью введения в организм человека и животных специальных химических веществ или лекарственных препаратов. Особое значение имеет непрерывность лечения, поэтому, Александр Золотинскович, финансирование программы будет осуществляться за счет средств внебюджетного фонда обязательного медицинского страхования Республики Абхазия в 2024 году. На медицинскую реабилитацию инвалидов ОВНА предусмотрено 3 миллиона 500 тысяч рублей. Совершенствование противотуберкулезной помощи населению Абхазии 7 миллионов. На программу медицинского обеспечения подготовки призывников выделяется 450 тысяч рублей. Премьер-министр поручил Минпросвещения и Абхазскому госиздательству в рабочем порядке согласовать порядок подготовки и издания собраний сочинений избранных произведений литературного наследия писателей к юбилейным датам. Здесь существенных нет изменений. Единственное, мы внесли пункт перевод художественной литературы и соответствующие расценки. Вопрос решался непосредственно с министром финансов. Мы пришли потом к единому мнению. Здесь идет речь о переводе как с абхазского на русский язык, так и с русского на абхазский язык. Но у нас сейчас проблема основная – это перевод с абхазского на русский язык. Последние 30 лет никто целенаправленно не занимается этим делом. Членам правительства также были представлены отчеты о реализации межведомственной целевой программы за 2023 год, развития демографии и о результатах приватизации имущества республиканской собственности. Решением Кабмина государственному заслуженному ансамблю народной песни и танца присвоено имя Василия Царгуш. Лаура Капш, Тимур Гугохи, Абхазское телевидение. Межведомственное сотрудничество по линии медицины катастроф обсудили глава МЧС Абхазии Лев Квицини и замдиректора Департамента международного сотрудничества Минздрава России Дарья Шимановская. Были затронуты вопросы оказания экстренной помощи туристам в Абхазии и при необходимости их доставки в лечебные учреждения России. В связи с предстоящими выборами президента Российской Федерации в АГУ прошел круглый стол с участием студентов. Круглый стол провел проректор по международным связям и экономическим вопросам АГУ Максим Гвинджи. Гости – общественные и политические деятели республики. Подробности в репортаже Асиды Малья. Обсудить настоящее и будущее Абхазии в контексте внешнеполитического развития, разобраться, насколько выбранный курс влияет на развитие республики в целом, что связывало и связывает народы двух стран и каков пройденный исторический путь. Об этом и многом другом говорили на круглом столе, приуроченном к предстоящим выборам президента Российской Федерации. Проректор по международным связям и экономическим вопросам Абхазского госуниверситета Максим Гвинджи, в прошлом министр иностранных дел, напомнил, что двусторонние дипломатические отношения
между Россией и Абхазией сложились с 2008 года. А через год, в 2009 году, в Москве впервые было открыто посольство Абхазии. Многие факторы, формирующие дружественные российско-абхазские отношения, в том числе и наличие российского гражданства, являются основанием для проявления ответственности и гражданской активности на предстоящих выборах российского президента. Соседство с Россией на протяжении всего существования абхазского народа так или иначе на протяжении многих веков влияло на ход событий, от чего напрямую зависела судьба маленького народа. Истории известны ряд трагических дат, что с годами не повлияло на благосклонное соседское отношение. Общественный деятель Давид Пиля вспомнил период Великой Отечественной войны, когда к Сухумской бухте причалил корабль с детьми из Керчи, для которых Абхазия стала убежищем, а абхазцы заменили им отцов и матерей. Детей вывозили из Керчи. Несколько тысяч детей. Взрослое население Абхазии было мобилизовано, чтобы этих детей по домам разобрали и работали с ними. Надо было детей кормить, одевать. Сама Абхазия была в то время, понимаете, 42-й год. Вот. Но судьбу детей надо было решать. Это центральные власти таким образом распорядились. И мой отец в 1942 году с этого корабля забрал ребенка. На шее у нее висел трафарет, где было написано «Аня, 5 лет». И больше ничего не написано. К тому времени у матери было уже 5 детей. И говорит маме: это чужой ребенок, но мы за нее ответственны гораздо больше, чем свои собственные дети. В 1959 году, это уже после войны, мы получаем телеграмму, пишет женщина, что мне удалось установить: Аня, которому было 5 лет на тот момент, находится в вашем доме. Я была бы счастлива не ошибиться. Могу ли я выехать к вам? А телеграмма пришла из Новосибирска. И вот в 1959 году к ней приехала мама. Давид Пилья также добавил, что русские преподаватели, которые жили и работали в Абхазии в разное время, внесли весомый вклад в развитие образования. Доцент Абхазского госуниверситета Александр Страничкин рассказал, как в период своей дипломатической деятельности стал свидетелем активного развития внешнеполитических взаимоотношений между Абхазией и Россией. Он уточнил, что в общей сложности за эти годы подписано более 200 соглашений. Россия, конечно, на разных этапах была разной. Была ельцинская Россия, но с момента избрания Владимира Владимировича Путина президентом Российской Федерации отношение к Абхазии резко изменилось, потому что на этот момент были, в процессе его работы отменены санкции, которые действовали против Абхазии. Еще в 2002 году было принято решение о предоставлении, то есть гражданства Российской Федерации, нашей республики. И там было проведено такое мероприятие, массовое принятие в гражданство. И один из моментов – это было решение в 2002 году пенсионного обеспечения граждан Российской Федерации, проживающих в Абхазии. Экономическая помощь, она была еще до признания. Александр Страничкин отметил, что политический вектор Владимира Путина позволил дать толчок в развитии Абхазии. Финансирование в рамках социально-экономического развития позволило восстановить ряд значимых объектов. Председатель Коммунистической партии Абхазии Бакур Бебе рассказал студентам о нынешней роли и преимуществах коммунизма, отметив особое внимание вопросам сохранения и развития традиций культуры коренных малочисленных народов. Основа коммунизма – это социальная справедливость. Социальную справедливость в Абхазии было до коммунизма, конечно, трудно добиться. Когда пришли коммунисты, создались рабочие места, и в 6-часовой день, рабочий день, и много прав гражданских было затронуто. Студенты, в свою очередь, поделились собственным видением абхазо-российских отношений, которые, на их взгляд, также положительно влияют на сферу образования. Студенты считают, что наличие сильного партнера гарантирует безопасное и поступательное развитие. Однако необходимо надеяться на собственные силы и развивать прочную научную среду. Физмате учусь. Также я прохожу практику СВТИ у человека, который напрямую связан с ядерной физикой.
Рудскоев Леонид Пепекович. Он лично приехал с России, человек, который занимался радиацией в Чернобыле и в других крупных радиоактивных объектах. Почему он приехал, зачем он это делает, как нам понять его лучше, потому что то, что он знает, ему 75 лет, человек имеет огромный опыт в этой сфере, и он говорит, что здесь есть потенциал к развитию. То есть он приехал в страну, где он видит потенциал к развитию его направлений. Он считает это нужным. И у нас есть Геласурис, база СВТИ, которая до сих пор ведет разработки данных, которые в мире никто не знает. Будущее Абхазии заключается в уникальных знаниях, навыках, которые в мире нигде нельзя получить. Мы должны сами понять, что наша сила в нас самих. И уникальные знания дают силу. Касаемо выборов, студенты озвучили намерение проявить гражданскую активность и проголосовать на выборах, которые состоятся 17 марта. В Абхазии будет открыто 30 избирательных участков. Асида Малия, Эльдар Дамиров, Абхазское телевидение. Ушла из жизни ветеран Великой Отечественной войны Мария Глускер. Ей был 101 год. Мария Захаровна попала на фронт в 1941 году в возрасте 18 лет. Награждена медалью за боевые заслуги, орденами Великой Отечественной войны второй степени и Красной Звезды, медалью за работу в подполье и участие в партизанском отряде. В нашем архиве есть репортаж, подготовленный в 2020 году, где Мария Глускер рассказывает о войне, о том, как судьба свела ее с Абхазией. Внимание! Говорит Москва. Заявление советского правительства. Сегодня, 22 июня, 4 часа утра, без объявления войны, германские войска напали на нашу страну. Марии Глускер не было и 19 лет, когда началась Великая Отечественная война. Выпускница медицинского техникума, не раздумывая, ушла на фронт. Мне было еще не полных 19 лет. Нам дали аттестаты, распределение, все, и тут война. И в здании, где я вот училась, открылся госпиталь. И тут же начали поступать раненые. И как фронт приближался близко, это быстро, раненых увозили в тыл, а нас всех в армию взяли. 5-я армия, 9-й батальон, 18-я восстановительная рота. Это была та рота, которая при отступлении уходит последней, взрывает мосты и железные дороги, а после наступления первой восстанавливает объекты. Мария Захаровна вспоминает, что в 1941 году им все время приходилось отступать, и так они попали в окружение в районе Полтавы и Харькова. Там был ад настоящий. Ну что я вам скажу? Какая-то у меня была патология. У меня страха не было. Или я не понимала ситуации. Но у меня страха не было. И вот из этого ада пришлось группами выходить. И я тоже из группы солдат вышла из этого окружения. После этих событий Мария Захаровна вернулась домой вместе с двоюродным братом, вернувшимся из плена, работала в подполье. Я ничего не подозревала даже, что я уже у подполья работаю. Он только мне: Марийка, нужно организовать сегодня вечер. Знаете, как это тут в деревне? Там в одном доме сегодня вечер, в субботу на следующий день в другом доме. Не было же клуба, немцы были. И вот я это организовывала. Ой, я говорю: Петя, мне уже это надоело. Нина, Марийка, ты понимаешь, надо. Ну, надо так надо. Когда группу Марии Захаровны раскрыли, начались аресты. Ветеран вспоминает, как тогда потеряла родных ей людей и как чудом удалось спастись. Расстреляли мою двоюродную сестру, расстреляли подругу немцы. И в один прекрасный день, это был апрель месяц 1943 года, брат мой и говорит: Марийка,
Ты знаешь, что завтра за тобой придут, возьмут тебе партизанский отряд, уже действующий, потому что тебе оставаться нельзя. Говорит, завтра придут в 6 часов вечера. Ну, я подготовилась уже, все. Но там надо было по дому, на огород пойти. Прихожу я в 4 часа дня с ведрами воды. Сидят 3 полицая. 3 полицая. 4 часа дня. С автоматами. Захожу. Вы Жудра Мария? Да. Вы комсомолка? Да. Вы медсестра? Да. Вы в армии были? Да. Одевайтесь. Тут начали, знаете, ну, отец там. У меня матери не было, мачеха была. Тоже. Нет, взяли меня. А наш дом был около самого леса. Взяли меня под руки и увели. Ну, там зашли в лес, немножко увидела своих всех ребят. Вот так я попала в партизанский отряд. Это в 4 часа дня. А в 6 часов вечера гестапо окружило наш дом. Несмотря на то, что со времен Великой Отечественной войны прошло более 70 лет, Мария Захаровна в точности помнит события тех дней, задания партизанского отряда, тропинки, по которым пролегал опасный путь, и даже пароли. Отряд, в котором находилась наша героиня, был небольшим. В апреле 43-го из Москвы пришел приказ объединиться всем мелким отрядом и идти на соединение с Красной армией. Однако для этого нужно было пройти под мостом через реку Титерев на станции Ирша, который охраняли немцы. Чтобы добыть информацию на опасное задание, Мария Захаровна отправилась, не раздумывая. Пошла, там были где я должна была зайти, в эту вот деревню Макалевичи, там какой дом, колодец. Пароль был. Я знала все это, где дорога, где все. В общем, пришла я, пароль сказала. Хозяйка вышла. И мальчик. Ну, я не знаю, сколько ему. Может, 10 лет, может быть, меньше. Меня отвел через эту станцию Иршу, через пути, завел и к этому человеку, где дал мне сведения. И вот иду уже я сама, а эта станция охраняли немцы тоже. Парня 2 немецких. Ох, киндер. В общем, столько, сколько они знали по-русски, столько я знала по-немецки. Учили же. Он слово, я слово киндер. Они меня завели в буфет, напоили меня кофе, там, галетами угостили. Ну, и я уже вышла. Они меня провожают. Нужно было пройти полем. Подхожу и к этой ржи, оглянулась, и они автоматы подняли. Я так напугалась, что он не выстрелил. И как нырнула в эту вот рожь, они вверх дали залп, салют. После этого Мария Глускер попала в белорусский отряд и там выполняла опасные задания, добывая важную информацию. За эти годы случалось многое. Не раз наша героиня спасалась от смерти. Родителям даже приходили похоронки с фронта. В такое тяжелое время о семье молодая девушка даже не задумывалась. Но волей судьбы ее все же ждали годы счастья. Я была вообще комсомолка, любила СССР свой, партию. Ой, готова была жизнь отдать. Я же была в армии, потом, ну, везде кругом же ребята, девушка. Какая любовь, какие ухаживания. Господи, страна горит в огне. И когда я увидела, идет он, вы знаете что? Он у патриотки, у этой. Ну, думаю, вот если бы вот такой муж, я бы не отказалась. Вы знаете, что вот из этого дня
71 год, 6 месяцев и 8 дней мы вместе. Мария Захаровна вспоминает, как вместе со своей семьей попала в Абхазию. В Харькове нам уже дали распределение сюда. Тогда был военный трибунал. Муж мой был секретарь военного трибунала здесь. Вот так мы попали сюда. Мария Захаровна награждена медалью за боевые заслуги, медалью Жукова, но, как признается ветеран, самая ценная из наград – медаль за работу в подполье и участие в партизанском отряде. Сейчас у Марии Глускер большая семья, много внуков и правнуков, которые часто ее навещают. Но проживает женщина с любимой дочерью Татьяной. В августе Марии Захаровне исполнится 98 лет. Гугуца Вардания, Руслан Орлов, Абхазское телевидение. Объявлен конкурс на лучшие проекты памятников основоположника абхазской письменной литературы Дмитрия Гулья. Один памятник планируется установить в парке села Дзюбжа, а второй в селе Тамыш, во дворе средней школы имени Гулья. Сроки проведения конкурса с 28 февраля по 16 сентября. Все вопросы, проектные предложения, корреспонденция, связанные с конкурсом, должны направляться в Министерство культуры. 16 отделов, в том числе комплексные лаборатории и 6 экспериментальных хозяйств и участков научно-исследовательскому институту сельского хозяйства Академии наук Абхазии в этом году исполняется 30 лет. Здесь занимаются не только выращиванием различных сельхозкультур, но и селекционной работой. О сегодняшнем дне института, его целях и задачах в материале Али Китрапш. Работа научно-исследовательского института сельского хозяйства направлена на научное обеспечение развития субтропического растениеводства как важнейшей отрасли сельскохозяйственного производства, соответствующего уникальным почвенно-климатическим условиям Абхазии. Здесь выращивают ягодные, косточковые, плодовые, субтропические, цитрусовые и декоративные культуры растений. В последнее время не всегда для выращивания посадочного материала вышеперечисленных культур весенние метеоусловия не благоприятствуют. Холодные метеоусловия весенние приостанавливают вегетационный период, продлевается вперед, и нужного стандартного саженца не всегда получается вырастить. Несмотря на это, каждый по отделам то, что выращивается, стараемся до стандарта доводить, и покупатели, крестьяне, будь это фермеры, приходят не всегда, не в том объеме, наверное, но получают основной ассортимент, нужный для выращивания при садебном участке или в большом объеме. Наиболее высокий спрос покупателей приходится на цитрусовые и субтропические культуры – хурму, фейхоа, грушу, персик, сливу, галычу и так далее. Количество посадочного материала в саду варьируется. К примеру, эти саженцы цитрусовых и фейхоа считаются нестандартными, и их пока оставляют на доращивание. В прошлом году количество посадочного материала увеличили до 30 тысяч. Практически на каждый вид 2-3 тысячи саженцев. Иногда случается, что кое-какие сорта или виды саженцев выпадают, хотя спрос покупателей есть. Но, как объясняют специалисты, выращивание одного саженца – процесс долгий и трудоемкий. Элементарно, чтобы вырастить один саженец, надо предварительно вырастить дичку, куда прививаем, а это занимает год-полтора, плюс прививаем еще год-полтора до стандарта, доходит в итоге 2-3 года мы занимаемся, чтобы полноценный один саженец получить. Есть наиболее прихотливые, но мы стараемся подбирать такие сорта, которые в наших почвенно-климатических условиях более адаптированы. На то и существует научно-исследовательский институт. Мы минимум 5 лет изучаем на базе или в коллекционных насаждениях, куда высаживаем, или в виде маточников, и ведем наблюдения по фенологии, там морфологическим особенностям и так далее, куда входит, например, устойчивость к вредителям и болезням, сила роста, урожайность, период плодоношения и так далее. Институт сельского хозяйства занимается и селекционной работой, в частности, по цитрусовым
культурам. Так, за 30 лет в институте удалось вывести до 10 новых сортов цитрусовых и восстановили утерянные. Конечно же, этот объем невелик, и поэтому руководству института удалось приобрести из Европы до 20 новых сортов. В целом, в коллекционных насаждениях института насчитывается до 120 образцов цитрусовых. Для каждой культуры существует дичка, то есть молодое деревце, в будущем используемое как подвой для другого растения. Через неделю будем рассаживать, уже потепление, можно почву обрабатывать. В начале августа сюда будем прививать на этот вид подвоя Кубань-86, можно прививать сливу, персик и алыча. А есть вот для груши у нас айва применяется в качестве подвоя. Для яблони есть клоновый подвой ММ106, называется среднерослые. Для черешни есть, да. И в результате мы получаем вот такие яблони, саженцы и саженцы слив, саженцы персиков. В структуру Института сельского хозяйства входит 16 отделов, в том числе комплексная лаборатория и 6 экспериментальных хозяйств и участков. Институт обладает значительным научно-производственным потенциалом. Сюда на практику приходят студенты агроинженерного факультета АГУ, где специалисты института делятся с ними опытом и знаниями. Сейчас у нас проходит именно практика. Это получается обрезка и вообще вся структура питомника, как оно вообще от семечки до уже готового саженца. То есть от А до Я все школы питомника мы на месте смотрим, изучаем. Сейчас мы непосредственно занимались обрезкой, это обрезка косточковых именно персика. Также мы еще и занимаемся, будем показывать, как делается прививка, огулировка, как делается вообще закладка участка. То есть все то, что есть именно практические занятия. Студенты заинтересованы. Студенты, если приходят на практику, им всегда интересно, потому что теория – это одно, практика уже, когда ты с этим прикасаешься своими руками, это вообще другой интерес есть. И слава богу, что растет молодежь, которая реально интересуется, потому что сельское хозяйство, без него, сами знаете, это основная отрасль, которую нужно развивать с помощью таких молодых специалистов, как они. Научно-исследовательский институт сельского хозяйства Академии наук Абхазии был организован в 1994 году и в этом году отмечает 30-летний юбилей. Как и в предыдущие годы, задача института – сохранить и приумножить сорта различных сельхозкультур. Алька Травшка, Мила Джопуа, Абхазское телевидение. Русдрам готовит программу мероприятий к 95-летию Фазиля Искандера. 5 марта в театре пройдет юбилейный вечер Фазиля Искандера при поддержке Министерства культуры Абхазии. Зрителям покажут фрагменты из спектаклей «Широколобые», «Софичка», «Кролики и удавы», «Игроки» и «Рассказ Мула Старого Хабуга». Прозвучат поэтические произведения и песни, а также актуальные мысли Фазиля Искандера об искусстве и жизни. А 6 марта, в день 95-летия Фазиля Искандера, в Русдраме покажут знаменитый спектакль «Софичка». С 3 по 9 апреля в Санкт-Петербурге на сцене театра «Балтийский дом» пройдет 24-й международный фестиваль русских театров «Встречи в России», посвященный 225-й годовщине со дня рождения Александра Пушкина. 4 апреля Государственный русский театр драмы имени Фазиля Искандера покажет на фестивале спектакль «Евгений Онегин» в постановке Сергея Ефремова. Министерство просвещения совместно с Министерством энергетики и транспорта объявляют набор сотрудников в международный аэропорт Сухум. Все кандидаты пройдут проверку на соответствие вакансиям. Согласно требованиям, будет предоставлена возможность получения дополнительного образования и прохождения практики, а также повышения квалификации для части должностей. Анкета должна содержать следующую информацию о соискателе: фамилию, имя, отчество, дата рождения, место проживания, образование, опыт работы. Прием анкет осуществляется в Министерстве просвещения либо по электронной почте. А сейчас расскажем о погоде. По сообщению Гидрометцентра, в пятницу 1 марта на территории Абхазии ожидается переменная облачность без осадков. Температура воздуха ночью 2,7, днем 11-16 градусов тепла. Температура морской воды плюс 11 градусов. На этом информационный выпуск Камшик Шара подошел к концу. Всего хорошего. До свидания.